риссен и моя кошка Шанель. Да, сегодня мы вдвоем будем снимать видео. Ну нет, на самом деле я пошутила. Сегодня у меня в гостях Дима Крикун. Всем привет, меня зовут Дима Крикун, я фотограф. И спас совместитель в Саде. Да. Ладно, это совместительство своре. И сегодня мы будем с Димой дейваничать. Я пригласила Диму, потому что он хорошо рисует. А я, если честно, не очень. Если вы знаете меня хорошо, вы знаете, что я не умею рисовать. Так как я узнала это новой технологии я... И Шанель. Мы решили с вами поделиться, потому что это очень круто и классно. И я думаю, вам будет интересно. Изначально мы хотим сделать очки. Вот такие вот мы нарисовали. Шанель! Так, я сейчас буду делать первый раз в своей жизни 3D-очки, и вы это увидите. О, давай, Шанель, корону. Сделаешь корону? Давай. Давай сейчас очки, потом ты очки. Можно еще и сарафан сделать. Сарафан? Ясно. Я сейчас всунула вот этот розовый пластик и буду рисовать. И надеюсь, что на не будет мешать, да, Шанель? А я буду в это время рисовать трафарет домиком. Я буду это делать первый раз, и, если честно, я немножко боюсь. Эх, пойдем, подруга. Она твоя подруга? Да. Ой, ой, Шанель, что а, ты делаешь? Да. Я думаю, они вам понравятся. Ты будущий Рэй Бен. Да, Рэй Сэн буду Дива, это когда делаешь своими руками, да, Дим? Ну да. Mm -hmm. Ты как в детстве приходишь в гости к своему другу, у которого компьютер есть, и в игры он играет, а ты смотришь, как он играет. Ты mm -hmm. сюда к друзьям приходил, сюда смотрел, как они играют. Это такое было? А у меня были такие друзья, которые ко мне приходили и, и... смотрели. Поэтому ты летсплей снимаешь. Интересно, мне будут нормальные очки? Как вы думаете? Я думаю, да. Если честно, когда я видела видео с этими 3D-ручками, я думала, что это немножко неприкольно выглядит. А вот сейчас, когда я делаю в жизни, жизнь намного круче. И что-то очень долго очки делаю. Есть еще были такие друзья, когда ты хочешь, чтобы они тебе дали, а они потом тебе не дают. Да. А ты ждал, а они потом говорят, не. Или бывало такое, что типа, принеси игру ко мне поиграть настольную. Не, мне мама не разрешает. Зачем тогда тебе их купили, если тебе мама не разрешает? А на самом деле или просто было просто мне... либо лень, либо не хотелось просто Да, скорее всего, второе Вот это готово, мои розовые очки Кстати, вообще, мне кажется Сними свои розовые очки Ты будешь эти очки одевать на улицу? Конечно А дома ходить в будешь? Конечно Я думал, не будешь, но дома, жалко портить а, не буду. Блин, вообще на самом деле это так круто. Я, я всегда люблю делать вот, знаешь, вот что-то вот своими руками типа... Ты еще так необычно? Вау, круто вообще. Теперь мы это должны как-то приклеить. Надо прям замок строить. Очень тяжело. Знаете что? Раньше я смотрела мультик "Простоквашино" и там почтальон Печкин сказал: "Маму вашу показывают тут и там". И тогда телевизор это было что-то нечто. А сейчас я сижу дома и мы сделали 3D очки. Я сама дома из сделала пружины, очки. Из из проволочки. Из проволоки и ручки. Потом можно будет людей клонировать в домашних условиях. Прикиньте, можно клонировать кошек. Сначала кошек, да? сделала 10 Шанельки Ариана Гранде и там Леонардо Ди Каприо и всех кто. И потом никто не будет ходить на фан-встречи. зачем? У меня есть свой Леонардо Ди Каприо. Леонардо Ди Каприо фан-встречи устраивает? Да. Дима, почему ты рисуешь сердечки? Потому что я люблю. А что мне сделать? Сделай что-нибудь для Шанель, игрушку сделай для Шанель. Смотри, просто уже красиво. Это Дима. Да, я очень красиво рисую, мне кажется. Лучше не видела. Крутость этой ручки в том, что можно доделать. Дим, как твое впечатление? Блин, это очень круто. Почему у меня в детстве такой штуки не было? У меня мама архитектора, я не умею рисовать. Мы теперь классные, да, Дим? Сейчас Дима будет делать китайский домик, а я потом буду делать дерево. Я могу такое нарисовать. А это в детстве рисовал. Да, первые перила у нас получились, или как-то забор, да, какой-то. Ну, это первый такой, типа, фундамент. Фундамент. Им можно украсить свою комнату, подарить mm -hmm. маме, подарить бабушке, подарить любимой учительнице, подарить папе, подарить сестре, подарить брату, подарить. Соседям, подарить кошки подарить дядям, подарить... Выключайте. Почти ровные, вот. Почти ровные. Мне кажется, мы с тобой поделаем так, поделаем, и потом вообще будем с тобой... Дома, да? Будем с тобой Москва-сити строить. И остановить, да? Ага. Мне кажется, это очень круто, и он похож реально на китайский домик. Так, ну а сейчас мы делаем траву и дерево. Шнель, ты нам пришла помогать? Я сделала траву. Oh no. Oh no. Oh, no, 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 no. Ну, знаете, бывает такое, что ломаются очки, и мы залатаемся с зеленым. Мы made in China просто. <laughs> а мои не сломались, потому что у меня итальянские, у тебя китайские. Это ультрамодная подставка для итальянских очков. Просто ты уже второй раз делал, и ты более профессионал уже. Я рисую дерево. Домик наш кривой готов. Теперь мы будем делать корону Шанель. Каждая кошка, она королева. Но сегодня мы Делаем именно для моей кошки. Шанелькин. Именем королевства и властью данными законом коронуем вас, принцесса Шанель. Шанелькин королева. Приветствуйте вашу новую королеву, королеву Шанель. Можешь сфоткать? Теперь Поверьте. вот такие вот мы все крутые, даже Шанель, но она отказалась от целого трона. Мне, кстати, очень понравилось, это было очень круто. Также вы можете перейти на Димин канал, там тоже будут наши видео, там он не будет фоткать на iPhone, он же фотограф, и это мне кажется необычно. Да. да. видите какие творческие, тут лепим домики, а там мы фотографируемся в Третьяковской галерее. Да, да. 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 И если вы хотите тоже такую ручку, я оставила ссылку в описании. И я думаю, что вам понравилось это видео, потому что мы для вас старались, мы творческие люди. И, конечно же, подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на его канал. И с вами была Марисен и Дмитрий Крикон по Олег. Это я. Говорит свое фирменное. Ладно, все пока. Ставьте пальцы вверх, если ставьте, потому что у меня такого нету. Пока на связи через камеру. О.